И снова здравствуйте. Ох, как хорошо брекает. Прям замечательно стучит. Год у нас 2011, G4 КД. Передний привод, автомат, 157 тысяч пробега. Ну, еще плюс стоит газ. Ну что, как все прекрасно слышат, это задиры. Задиры довольно-таки хорошие. Надо будет смотреть, росточка выйдет, либо нет, либо это будет гильзовка. Пока не могу понять, по звуку очень серьезно. Ну что, как они пришли? Как обычно, зима-то была, сильный мороз, автозапуск. С 3-го или 4-го раза, сказал хозяин, запустился автомобиль, то есть по брелку увидел. Все замечательно, пока там попили кофе, выходят, а он стучит прилично, слышно хорошо, потом все больше, все вот это вот прогрессировало. Ну вот как итог. Еще раз говорю, про 99% этих автомобилей клиенты, говорят, задирает зимой. Холодный запуск, выходит, стучит, холодный запуск, выходит, стучит не в жару. Побуксовали, где-то там в пробках постояли. Кто-то говорит, что это перегрев. Да не перегрев, это вот именно, что не перегрев. Это происходит зимой при первом запуске. Поэтому делайте выводы сами. Ну, в общем-то, давайте будем разбирать, дефектовать все, что тут у нас внутри происходит, что надо менять. И уже принимать решения по поводу работы и по поводу запчастей, которые нам будут необходимы. В принципе, все. Приступаем. Навесное, ребят, все, поснимали оборудование. Так, шланги целые, защелки вроде все везде целое. Ремень под замену, 2 ролика под замену. Муфта обгонная работает на генераторе. Выпуск поджатый, видно, что начал уже подшаркивать. Поэтому в любом случае головка на газу, это будет 100% капремонт ее. Натяжитель вышел наполовину, поэтому комплект ГРМ тоже идет под замену полностью. Далее, катализатора, судя по запаху, там нет, то есть когда автомобиль загоняли, чувствуется, что он пахнет не очень хорошо, поэтому скорее всего он там отсутствует. Так, сейчас что у нас? Убираем ГРМ, убираем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры, что там у нас так сильно брякает. Ну, мотор, естественно, на газу чистый, другого варианта я и не предполагал. Очень редко бывает, что на газу разбираешь там нагар, в основном все нормально. Работаем дальше. ГБЦ снято у нас. Так, по итогу. В первом цилиндре выработка довольно-таки хорошая, но задиров не видать. Второй, третий, четвертый. Так, больше всего, да, не все примерно одинаковые, между прочим. Ладно, посмотрим, достанем. Ну, тут глубоковато вот в третьем вот этом месте. Больше всего, по-моему, третий пострадал. Посмотрим. Так, с этой стороны у нас тоже есть, но не так сильно. Надеюсь, что росточка выйдет. Давайте будем доставать блок, то есть помпа, датчик коленвала. 3-4 болта и достаем блок, разбираем, смотрим на колено, на насос. Мотор у нас полностью разобранный. Так, начинаем с блока. Первый, второй, третий, четвертый. Со второго по четвертый примерно состояние у них одинаковое, ребят. Я надеюсь, что росточка должна выйти. Посмотрим, конечно, в станке ставим, пройдемся, и там уже сразу будет видно. Предварительно должна выйти. По плоскости есть прогибы, поэтому, вот тут я посмотрел, особенно она есть, поэтому фрезеровку будем делать помоем. Конечно, еще раз посмотрим, вдруг грязи что-то попадало, но пока это под фрезеровку идет. Колено полностью в размере, то есть в стандарте, ничего нигде не съело. Поршня третий, вот так это выглядит. Ну, даже на бок начала перекладка идти, видно, да? Сносила сильнейшим образом. Четвертый, тоже на бок маленько, ну и масло летело, видно. Это у нас второй, тоже на бок пошел. Ну, конечно, задрано сильно очень. И первый, самый живой. Ну, на газу, естественно, все это дело чистенько. Вкладыши, шатуны в идеальном состоянии, коренные. Вопросы есть. Пару шеек залетело что-то туда. Ну, естественно, промывого, поэтому будем менять. Насос в отличном состоянии, к нему вопросов никаких нет. Это самое главное. Распредвалы, там пару шеек в конце маленько есть потертости, но незначительные. Поэтому ничего криминального пока здесь не увидели. Ну что, сейчас будем составлять список работ, запчастей, что нам потребуется для восстановления этого двигателя, какие работы нам нужно будет сделать. Отправим это все клиенту на согласование, работы, цены на все. И после согласования уже будем приступать к восстановлению данного двигателя. Еще раз говорю, все вот это происходит на холодную. Вот в данном случае клиент приехал, сразу сказал, да, запускали в мороз, машина пару дней постояла, запускали в мороз, с 3-4 раза запустили, вышли, она стучит.
Ребят, если она с первого раза не запустилась, не надо мучить. Вы сделаете только хуже бензина. Во-первых, все смоете вокруг, потом на сухую заведете, она будет работать на сухую, потому что масло густое, нигде ничего оно попадать не будет. И, естественно, приводит к этому. Поэтому как-то так. Ну что, пока на этом все. Снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас 35-го. Все готово. Блок расточен, слава богу, расточка вышла. Все цилиндрики видно, да? Плоскость также сделана, то есть автомобиль на газу это нормальное явление. Температура, конечно, в камере сгорания совсем другая, когда установлен газ, поэтому здесь у нас маленечко повело и все это дело выровняли. Поршня у нас стейкинг, кольца НПР, бугеля отмыты, коленвал спиртовыми очистителями сейчас будем промывать, вот они стоят. Хорошо, химией мы их не моем, моем только в том случае, когда коленвал шлифуется в круг. Дабы вот это вот зеркало не попортить. Нам уже привозили моторы, люди умудряли даже в мойки засовывать их. Вот эти вот высокотемпературные достают, потом оп, там буквально ему надо немного раковины, то есть ржавчину, тряпочкой хоп, а под ним раковина, то есть шуршало уже все. Вал, скажем так, загубили, только шлифовка. Поэтому спиртовыми очистителями хорошо продувать, чтобы не было ни пыли, ни грязи. Вот эта вещь с этим делом хорошо справляется. Продуваем и будем устанавливать. Сейчас будем вкладыши менять, то есть какие там потребуются, не помню уже, то есть подбираем, естественно, все они у нас есть, оригинал. По 3 сотки у нас корень, шатун, в любом случае самый полный, всегда меняем, потому как там 4, 4,5, 5 соток выходит, по-другому никак. Так, ну что, в данном случае также будет для смазки стенок цилиндров, то есть именно на выпускную сторону, которая больше всего задирает, для смазки будет форсунка направлена в эту сторону. По поршням 4-5 соток зазор, на поршнях написано, в кольцах 2,5-3 десятки, обязательно промерять надо перед установкой, чтобы в круг не задрало цилиндр при хорошем нагреве. Это все надо промерять, смотреть обязательно перед установкой. Очень многие люди про кольца вообще даже не вспоминают, при установке ставят и запрессовывают их. А что там зазор есть, нету, это своими глазами видел в неких СТО. Просто запрессовывают, когда говоришь, а что не смотрите, а зачем? Завод же должен смотреть, кто изготавливает. Ну, дело ваше, как говорится. Так, ну что, меньше слов, больше дела. Давайте будем приступать к укладке коленвала. Блок собран и готов к дальнейшей установке. Никаких проблем, нигде с зажимом ничего нет. То есть крутится, ребят, одной рукой, без сильнейших усилий. Там кто-то разворачивает воротами, еще раз говорю, это неправильно. Должен крутиться именно рукой. По зазорам в кольцах нигде подравнивать ничего не пришлось. Все в идеале. Поршня там на 2-3 сотки отличается, поэтому каждый стоит в своем цилиндре. Далее по зазорам в корне 3 сотки. Это самое главное, где вкладыши меняли. То есть все нормально. Потери давления масла не будет и зажимать тоже не будет. Вот так выглядит 5 соток на новых поршнях, на новых кольцах. Также залили масло в маслоприемник насоса, покрутили, то есть пошло на фильтр, фильтр затянули, лампочка давления при запуске будет гаснуть практически сразу же. Задний коренной у нас новый оригинал, сейчас ставим пластину для автомата и будем монтировать на автомобиль. Еще раз говорю, у каждого мотора есть, скажем так, свои особенности и нюансы. Это все надо учитывать, и да, с каждым годом, когда ты понимаешь, тут надо маленько доработать, там надо маленько доработать, ну как доработать? Не доработать, а что-то сделать такое, чтобы, скажем так, что-либо-то маленечко улучшить. Потому как в каждом моторе есть свои особенности. Вот сейчас в данное время Suzuki у нас разобрана, лежит, до этого G20 эти моторы делали, то есть все нормально. То же самое гильза была залита. Сейчас разобрали верхний упор, заводская гильза, и начала отходить. То есть, ну вот так завода сделано. Изначально думали, что гильзовано, но оказалось, вот так вот завод делает. А мы этого, ну, я лично первый раз такое увидел. Необычно выглядит, такое ощущение, что гильзовано коряво, а оказывается так завод коряво делает. Ну, как есть, так и есть. Так, ну что, давайте будем приступать к установке данного блока на автомобиль и показывать головку. Головка также у нас полностью капиталилась. Приступаем. Блок установили на автомобиль, помпа стоит, датчик колена стоит, защитный кожух установлен, то есть все, что необходимо, поставили. Крепление выпуска ставится после установки ГБЦ, потому как оно мешается. Первый, четвертый выведен вверх, поверхность полностью обезжирена, здесь сполоснули маленько, хотя в принципе было чисто, но здесь было немного грязи, все это дело убрали, чтобы не летело. По блоку в принципе у нас все понятно. Обязательно, когда устанавливаете блок, проверяйте, бубли крутятся, нет, чтобы там, не дай бог, что-то попадет, зажмет его, кончите насос коробки, это тоже очень дорого.
нужно быть аккуратным. Головка у нас полностью капиталилась, то есть раз на газу, седла подсели выпускные, все это дело шарошили, фаски снимали, естественно же. После этого притирали. Еще раз говорю, фаски надо снимать обязательно, когда машина на газу, чтобы они были узенькие. Широкие фаски долго головка ваша не проходит. Имейте это в виду. Сальники заменили, зазоры 0,3, 0,35 выпуск, 0,2 впуск. Головка у нас ровная, лишний раз фрезеровать, еще раз говорю, не надо. Если она ровная, раковин нет, не трогайте, не уменьшайте высоту блока головки. Иначе с метками может быть потом беда у вас произойти. Далее тут надо будет подмазывать герметиком, как обычно, слабые места. Еще раз говорю, у каждого автомобиля есть какие-то нюансы. В данном случае где-то надо подмазать, где-то надо проставку поставить и так далее. То есть со временем ты это понимаешь, уже видишь, где что, да как эксплуатируется и какие нюансы есть. Поэтому здесь мы тоже подмазываем герметиком. Постоянно сопли вот эти вот уголки. Все это дело, саму прокладку брызгаем клеем. Сама прокладка, естественно же, у нас оригинальная. Болты модула с маской намазываем, чтобы нормально протянуть, что иначе они раньше времени начинают вставать, хрустеть, не дотягивают. Обезжириваем обычным растворителем. Ну и в принципе, ребят, все. Давайте будем приступать к монтажу ГБЦ. Кстати, сеточки в клапанах ОВТ, слава богу, целые остались. Работаем дальше. ГБЦ у нас протянуто. По правую сторону по максимуму собрали. Стартер установили, щуп, распредвалы поставили, еще раз замерили зазоры, то есть от 0,3 до 0,35 у нас выпуск, 0,2 впуск. Полностью новый комплект ГРМ, естественно оригинал, естественно Made in Korea. Клеймо все имеется, это самое главное, башмаки, натяжитель, все новое стоит, все по меточкам, все хорошо. Обезжирили стыки, промазали герметиком, крышка также у нас обезжирена, вымыта, заменили сальник коренной, намазали герметиком, сейчас устанавливаем ее. Клапанная крышка и навесная. По навесному там вроде у нас ролики ремень будет, точно уже не помню, сейчас посмотрим. Все это дело заменим и устанавливаем. То есть осталось примерно час-полтора и машина будет запускаться. Самое главное, это столб мотора мы собрали. Осталось совсем мелочь. И будем приступать к первому запуску. Давайте продолжаем сборку. Автомобиль полностью у нас собран и готов к первому запуску. Так, дроссель помыли, дроссель был очень грязный. Прям сильно грязный. Все это дело вымыли, воздушный тоже был грязный, поставили новый, старый выкачали, новый залили, антифриз больше уровня уйдет, плюс газовая стоит, она в любом случае прокачает. Большой поддон, первая заливка в районе 7 литров заходит под максимум. Далее ролик, ремень, все это дело новое стоит, естественно оригинал. Далее какие еще моменты? Всю проводку по старым местам поставили, как стояло, как было, отсоединяли только вот этот вот шланчик и вот этот вот шланчик. Больше ничего не трогали, то есть это все было с выпускным коллектором. Все защелки, все везде целое, все стало на свои места по-родному. Это, конечно же, радует. Обкатка мотора 3000, не более 3000 оборотов. Газ на обкатку, ребят, не влияет, поэтому без разницы. Я, в принципе, против газа на эти автомобили, ну вообще на автомобили, которые не рассчитаны завода на газ. Если на бензине рассчитаны завода, то лучше на нем и ездить. Газ это все-таки, да, мотор чистый, да, кольца там не залегшие, не забитые, но опять-таки головка страдает, клапана страдают, ну, не очень все это дело хорошо. Это лично мое мнение, конечно, тут владельцу уже самому решать. Далее, какие еще моменты? Обкатку сказал, 200-500 километров проедут, надо будет масло заменить с масляным фильтром, а потом раз 7000, как обычно, первые, что притирочные моменты собрала со стенок цилиндров, все это дело смыть. Залить свежее масло, свежий фильтр поставить и уже ездить. Главное обкатку, опять-таки, еще раз говорю, пройти не более 3000, то есть не надо сильно нагружать мотор. Потихонечку объехать, проехать. Ремонт вышел в районе там 120 тысяч за двигатель, ремень, ролики, вот эта вот часть в районе 120 тысяч за все про все под ключ. Вот такие вот, ну 125 может быть, что-то в этих пределах. Вот такие вот сейчас цены. Но опять-таки меняли довольно-таки много в данном двигателе. Так, что еще? Да, в принципе, больше нечего рассказывать. Давайте будем пробовать запускать первый запуск. Оп. Первый запуск. Так. Давление есть, аккумулятор есть. Так, печку выключаем. Парковку ставим. Пробуем. Пошло, как я говорил, сразу же, когда заливаешь, оно моментально гаснет все это дело. Запустился, работает ровно, работает тихо по сравнению с тем, что было. Это прям вообще небо и земля, ребят.
Сейчас будем греть до рабочей температуры 90 градусов. Прогазовывать, смотреть все шланчики, патрубки, прокладочки, сальники и так далее, чтобы все везде было сухо. Говорю еще раз вам, запчастями сейчас не очень сложно отличить китайские от корейских. Есть оригинал, то есть Hyundai, Mobis, все это дело, но единственное Made in China. Made in China, естественно, не так уходит хорошо. Поэтому не советуем ставить сальники, прокладки и так далее. Сальники легко отличить, то есть прокладку ГБЦ в принципе тоже. Самое сложное — это прокладка клапанной крышки. Люди их просто перекладывают, комплекты Made in China в Made in Korea и продают. Очень сложно отличить именно клапанную крышку, прокладку, потому как она один в один, как корейская, идет, но только время показывает, что это была именно чуня. К сожалению, как-то так. Ну, естественно, такие случаи меняем по гарантии без проблем. Мы, конечно, не чудесники, чтобы это все дело отличать. Ну, стараемся как можем. Так, пробег 157, 11 год. Давайте послушаем снаружи и заканчиваем. Так, чтобы на газ у нас не переключалось. Включим. Оп. Работает ровненько, работает тихо абсолютно. Никаких посторонних шумов, это самое главное. Ну что, на этом давайте будем заканчивать серию. Очередной у нас 35-й готов. До новых встреч, до свидания.